Всех приветствую. Продолжаем знакомиться с персонажами античного мира по книге Бетти Редис «Кто есть кто в античном мире», дополняя данными из Википедии и из интернета. Ливкотея. Ливкотея – белая богиня. Морское божество, получившее свое имя, скорее всего, из-за белизны морской пены. Согласно легенде, Ливкотея первоначально носила имя Ино и была дочерью Кадма. Ино стала женой Атаманта и злой мачехой для его детей от первого брака – Фрикса и Гелы. После смерти Смеллы Ино помогала Зевсу воспитывать Дионис. За это ревнивая Гера лишила Ино разума, и, бросившись в море, Ино превратилась в Ливкотею. Сын Ино от Атаманта Меликерт стал младшим морским божеством Полимоном. В пятой книге «Одиссея» Ливкотея появляется в виде чайки и дает тонущему Одиссею свое волшебное покрывало, которое защищает его от бури и позволяет невредимым доплыть до острова Фианов. Вот так вкратце о Ливкотее, белой богине, морское божество, получившее свое имя, скорее всего, из-за белизны морской пены. Пока-пока, до свидания.